Смотри, папа вещи несет. Там жарко, нужно открыть полотна. Осторожно. Ну как? Ой, да больно ножка. Фу, воняет. Вот, вот, зубы воняет. Нет, стоять. Жопа воняет. Фу, папа. Ну что, сумерки. Включили фонарики. Сейчас посмотрим, что внутри. Чечек спит. А тут так красиво. Открывай дверь. Тут вот закрыто. Вот замок. Все, открывай. Так. Ну и все, собственно. Все, Так, Матвей хочет сырник, но ему придется подождать. Вау, так, тут каша, понятно. Так, что здесь у нас? Посмотрим. Ого, целых 4. Та-дам! Приятного аппетита, мои дорогие.